Раз, два, три, четыре, пять. И связь. Самец связи вот. 6 уток. 6 уток на двоих. Ну, неплохо. При всех тех условиях, что утка летит плохо, можно сказать, вообще нет утки. Это очень хороший результат. Вова сегодня тоже собрал свои чучела. Кидает в другой шалаш, который на озере. Сегодня он будет караулить уток там. Ну все, забирай гильзу. Собери вот эти гильзы, которые в шалаше. Неси в избушку. Бери уток, неси в избушку. Опа, летят утки, летят утки. Есть. Одну я уронил. И наповал, да? Нет, лапка шевелит. Да, лапка шевелит, это все. Так что, друзья, у нас получается 7 уток. А второй... А на этот раз мимо. Блин, вот опять подвел. Я бы мог выпустить второй ствол. Вот одна утка наповал со стаи. А второй ствол не могу, потому что после выстрела у меня вот так вот встает на предохранитель. Вот так вот. Бым! После первого выстрела. И курки уже не нажимаются. Что-то с ружьем, я не знаю что. Если бы ты знал, взял бы пятизарядку. Уже меня подвело в этом сезоне. Раз 7-8, наверное, точно. Ну и то хорошо. Красиво, да, упало? Вообще. Вот ради таких моментов и стоит ходить на охоту. Красота. От выстрела в лед. Вообще красивая картина, когда наповал, сразу падает насмерть. Все высчитал ровненько. Последнюю, вот именно ее стрелял. Потому что те уже вперед пошли. Думаю, ладно, пусть не две. Думаю, одну хорошо выстрелю. Прицел, опережение. Все получается классически, классно. И это начинает получаться, кстати, уже под конец охоты. В начале охоты ты просто мажешь, а под конец ты вроде только научился стрелять, а все, охота уже закрывается. И теперь только осенью будем стрелять. Ну ничего, пару дней мы еще повоюем. Почему я не в шалаше? Ну скажи, почему? Пошли в шалаш. От Вовы могут уйти. Не, от Вовы могут шугануться обратно. Если Вова еще там плавает. Сели. К Вове, да, что, Вова ушел уже? Или Вова сел в шалаш? Вот летят. Готовься. Сюда. Вот сюда к берегу сели. Угу. Может наплывут. Может сюда. Сейчас стайка сюда села к берегу. Подождем. Но не в нашу сторону. К Вове туда. А дядя Вова без ружья. Дядя Вова без ружья. Они садились сюда. Где они, блин? А, я думал, взлетели, они просто отплыли. Взлетели и сели. О, взлетели. А играют. Блин, у нас лодка там светится вообще не в тему. Блин, хорошая стайка. Если бы сейчас не мешались, могли бы сесть. Они играются по тому берегу. Главное, сели сюда и пошли туда. Вот там плохо подбираться, но можно подкрасться. Я подкрадывался. Иногда вот они почему-то вдоль леса любят. Правда, начинаешь шуметь, они на эту сторону приплывают. Идеально было бы, конечно, чтобы здесь кто-то сидел, а там подкрадывался. Да, вообще четко. Ладно, подождем. Вот они по той стороне возле леса плавают. По идее, они не видели
видели, что мы здесь стоим? Насколько память у них сильнее? Что сильнее, память или весенняя гормона? То, что они вот чепушатся там. Ладно, ждем. А, взлетели. Куда вы делись? А, вон сели, плавают. Блин, крутанулись и не сели. Без патронов. Классно я стреляю без патронов. Еще и патронок. Есть контакт. Так, одна подплывает. Еще одна. Тромки плывет сюда. Еще две. Вижу трех уток. Прижались к берегу. Плывут вдоль берега. Одна под центром, две вдоль берега. Одна пошла на ту сторону. Патроны хоть есть. Есть. Дождик пошел еще. Все, одна переплыла опять на противоположный берег. Вот один плывет, вижу. Нырнул. Вынырнул. Патронок, наверное. Тоже на ту сторону. Не, этого пускай никак не
остался. А 2 штуки туда улетело. Можно было попробовать, но мне нужно далеко. Опять пошли на правый берег. Перелетают. Ну давай, давай, давай. Главное, чтобы сейчас батарейка не села и не запикала. Перелетели на середину. Четыре утки. Хрен там боятся шалаша. Чё не садится? Так если сейчас не сядешь, я тебя в лед стрелять буду. Далеко, блин. Кого стрелял, Ромка? Бил. Да? Добыл, а не убил. В лед или сидячую? Подранка твоего, скорее всего. Но он к тебе вообще не хотел идти. А почему 2? В смысле, почему 2? А, первую сначала забрал, потом добыл одну, и потом эту. Итого у нас получается сколько? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Издалека стрелял? Не. А что, не нырял, что ли? Реал. А как Я добыл? вообще идти не хотел. Я ко льду подплыл, плыл вдоль берега, он с куста прыг, на кусте сидел. Я не заметил. Такой, ну ладно, думаю, по-любому туда от меня пойдет. Смотрю по сторонам, нет нигде. Левую бошку прочь, слева. Сдал назад, опять его оплыл, смотрю, опять на берег. Он все опять вдоль берега плыл, хлоп, опять с куста откуда-то выпрыгивает. Нырнул, смотрю дальше, все, такой, ну наконец-то к тебе пошел. Чуть-чуть подгреб, выныривает сзади меня. Куда ты надоел. Делаю 3-й круг. Опять нырек. Я утку уже боком поставил, смотрю направо, налево, вот сзади выныривает. Бум. Попало, ну. А нет, вот эти 4 штуки, ты видишь, игрались. Шалашу подходят, все. Они развернулись и улетели. Не стали подплывать к шалашу. Они уже знают, то ли А, нет, лодки нет. Пакет желтый, ничего вообще? А? Желтый пакет возле куста. Вот этот?
Да. Нет, пакеты-то бы они не боялись. Тем более они желтые, оранжевые. Они просто поняли, что или просматривается, еще пару веток надо нарубить, поплотнее сделать. Обе стороны, потому что одна сторона, а тут пустая получается, и силуэт все равно виден днем. Ночью-то ладно, надо все равно получше его будет закрыть, и нормально будет. А эта одна четко меня обманула. Садится. Которая последняя часто? Мгм. Я не стал стрелять. Круг делает, садится, блин. Опять не села. Плавно так садилась, можно было стрельнуть. Ну, а я думал, сядет, я не стал ее стрелять. Но самка вроде была. Черная, потому что не белая. Ладно, и она туда плюхнулась, потом села. Кружила, кружила, так и не села. Видать, то, что лодка идет, но ты, видят, тебя видит, может, из-за этого не садится. 2 раза пыталась, так нет. Ну ладно, что. Не зря продолжили нашу охоту. Добыли еще, получается, 3 утки. И итого у нас 9 уток. 9 уток за ночь, можно сказать. Потому что крякаш этот еще вечерний. Вот этот крякаш Ромкин получается. Крякаш, связь, крахаль какой-то. И получается 3. И получается 1, 2, 3, 4, 5, 6. А нет, 5 хохлатых чернитей. И 6-й гоголь. 9 уток. Отлично. Собираемся и топаем в избу. Ужинаем. Ужинаем рано-рано утром. И аккуратнее, аккуратнее, подожди. Стоп, я немного вытяну. Все, все, теперь перешагиваю. И будем отдыхать. Для нас это ужин, для кого-то это завтрак, для нас это ужин. Перекусим что-нибудь и отдохнем, чтобы бодренькими и веселенькими приступить к вечерней охоте. Устал? Ну ничего, оно того стоит. Всем пока. Вот так вот мы выезжаем. Еле-еле, душа в теле. А сюда бы встал, Ром? Или оттуда хочешь? Ну что, еще одно тяжелое препятствие. Сейчас мы покажем глазом со стороны. Устал? Спотел это Краса. точно. Вспотел, устал. Трудовая утка, да? Ой, трудовая. Бесплатный сыр только в мышеловке. Чтобы тулемчик-то сутки попробовать. Немало надо потрудиться, но этот труд в удовольствие или как? Да, Балдеж. это не в городе сидеть. На, держи, сейчас. Лишь бы ураган наш доехал. Бедный уже попукивает, стреляет. Там видишь, два пенька, блин, то есть надо как следом стелить. И там тоже такая же проблема. Попробую здесь попользоваться, если не завалит. Главное, что здесь вот свернуло у меня. В тяжелом колесенке тут снимает, видишь, нам? Если здесь не повернет, хреново. Дорога. Где это начал? Кнопочка, не? Не знаю. Не знаю, где ты хотел.
вот, наконец-то мы и на месте возле нашей Нивушки. Время 20 минут 7. Наконец-то мы приехали без сил. Начали собираться рано утром. И вот уже поздний вечер, и мы только доехали. Пока собирались, пока все укладывали, одно, другое, третье, старались. Снега очень мало уже, в основном уже вот земля везде. Неделя весновки, за неделю поменялось все. Как вы помните, как мы заезжали по снегу. Короче, вон, смотрите, полная корыта. Здесь в ведре хлеб, резиновая лодка, чучела, спальники, продукты. Второй рюкзак у нас, опять же, продукты, опять же, спальники, коврики. В кофре у нас рюкзак с аппаратурой, патроны. Там у нас опять же одежда, чехол, собачья кастрюля, пила, топор. Короче, взяли вроде бы все, вроде бы ничего не забыли. Снега у нас еще очень много. Хоть на асфальте хоть растаяло, тут еще очень много снега. Не знаю, как мы доберемся до места. И как теперь, через неделю, все изменилось. Все растаяло. На улице 20 градусов жары. Вылезло это комарье, жрет уже, наверное, 3-4 дня. Вот такие здоровые комары все. Ураган наш довез, молодца. Он только, не только для глубокого снега, но и для грязных дорог, для глубоких ручьев и все такое. Если вы думаете, что все легко ему было и просто, ошибаетесь. Вон ведро полное, 20, 40, 50, лодка 17, 67, 10, грубо говоря, да, 77, 87, ну, короче, около 100 килограмм, вот еще, около 120-130 килограмм. Часть я уже вывозил, 2 дня или 3 дня назад я уже потерялся. Часть увезли сейчас. Все, теперь пакуемся. Скоро будем делать ТО нашему урагану, поменяем масло, все смажем, подтянем и будем ждать нового зимнего сезона. Досталось ему, конечно, на этот раз. Каждый раз, короче, надо, если что, друзья, покупайте колесное корыто, чтобы оно не тащило, а катилось. Правда, надо будет шире дорогу рубить. Убирать передний модуль, полностью убирать. Сделать как классический его. Поменять слизовую подвеску на катковую подвеску у меня в запасе есть. Новая еще стоит, так еще не ставил. И классический вот вместо для заднего управления. И тогда он сам будет ехать, сзади колеса будут катиться. Вот. Что я еще хотел сказать. Кстати, если вы надумаете заказывать ураган, то имейте в виду, что промокод Рыбак Коми, который давал скидку 24%, теперь не действует. Ураган убрал у меня этот промокод. Так что теперь, если будете заказывать, спрашивайте, может у кого-то есть промокоды. Все-таки по промокоду выйдет дешевле, там то 2, то 4%. Ураган мой промокод убрал. Наверное, посчитал, что слишком много пошло заказчиков. Начали заказывать. Только за этот год заказала у меня около 10, наверное, точно урагана. В основном это ураган Сибирь. 500-е, 600-е гусянки. Так что все они получили скидку по промокоду. Теперь промокода нету. Как-то вот так. Впереди у нас продольники. Впереди у нас весенняя рыбалка. Охоту мы закрыли. Все впереди. Впереди весна, впереди лето. Все будет. До свидания. До встречи на канале Коми Рыбак. Ну, а во всем мне помогал, конечно, это мой Роман Геннадьевич, который меня уже вон насколько уже больше, насколько толще, настолько здоровее. Без него, конечно, было бы мне еще тяжелее. Вместе было все веселее. Весновка прошла замечательно. Трудно, базара нет, очень все трудно, но
замечательно. Чем труднее дорога, тем меньше народа. Все было прекрасно, все было великолепно. До свидания. До встречи на канале Коми Рыбак.